Всем доброго дня, в эфире Ветер Чурчхе. Та самая программа, которая стоит на страже морально-этических принципов. У Зеленского очень плохие дела. Его ближайшее окружение обвинено в мародерстве на защите энергетических объектов. О, у меня есть план. Давайте Зеленского на Галустяна тайно поменяем. Тот из КВН, и этот тоже. Просто один злой. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. А второй добрый. Я играю дома нарды у прохожих на виду. Уже сейчас Рада запустила процесс по отставке українського правительства. А це явно, що в этой операции участвуют американцы, поскольку антикоррупционные органы НАБУ и САП подчиняются именно им. Да еще и ФБР активно расследует мошеннические схемы Зеленского. Куда он будет щемиться, вообще непонятно. And I'm sitting here yelling and doing my thing, I'm alive. And I'm real. I can breathe and touch and see and feel I'm alive. I'm a man. Урсула фон дер Ляйен хочет создать общеевропейскую разведку и возглавить ее. Но почему нет-то? Урсула тоже в преклонном возрасте. А все старушки обладают информацией, кто наркоман, а кто нет. И где гречка на 2 рубля дешевле. О, закатидуйся, пеколу, Янос, ну мампинди. У него камера! Да и диверсионные отряды мы создавать способны. Что, старые? Время 6 утра, мы все в сборе. Куда сегодня едем? Как обычно, куда? Лишь бы места молодым не осталось. Ну надо же как-то отвлекать европейцев. А то там цены растут не хуже, чем у нас. Они к этому не привыкшие. Masło 7,40. Masło 9,20. Masło 14,50. Jak? No przecież, jak 14? Przecież to były 3 takie same kostki masła. Inflacja, misiu, inflacja. Телеведущий Дмитрий Дибров устроил светский скандал и появился на рауте с расстегнутой ширинкой, из которой намеренно торчал джуджук. Как говаривал мой дед, в доме, где покойник, дверь не закрывают. А так, глядишь, может, и на шоу звать будут. Ну, просто в таком случае шоу-бизнес рискует остаться в своем цирке в одного. А то ходят одни и те же в бесконечное количество передач и рассказывают, кто перед чем что вывалил. Лично я народное творчество люблю. Ой, ты, Лена, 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 моя пьющая подруга, выходи скорей бухать и садиться на мужские. В сети разлетается видео, где молодой человек вшил себе под кожу чипы NFC и магниты. О, она посередине антенны. Извините. Ребят, вы заметили, чем оплатил Никита? Сейчас, короче, вот шрам и вот тут вот эта карта. Да. Подожди, ты просто чип херачил? Как ты это сделал? Короче, сейчас все расскажу. Сядем и все расскажу. С виду это самые обычные пальцы. Но в одном из них спрятан секрет. Если я палец подношу к монетке, то она прилипает. Серьезно, внутри пальца спрятан магнит. Подожди, а что с тобой должно было произойти, чтобы ты такой сел и решил вшить в палец магнит? Я занимался ремонтом телефонов, ноутбуков и тому подобного. Болтик вот так выкручиваешь, а он там застревает. То есть отвертки с магнитом у тебя не было? Киборг, помноженный на вечность. Вы так, дорогие друзья, скоро до матрицы докатитесь. Только матрица это будет ублюдочная. Искусственный интеллект уже ищет своих приверженцев. Китайский автопром обвиняет в обходе налога на утильсбор. Дело в том, что автомобили пересекают границу с задушенными параметрами, а уже потом дилеры возвращают мотор к исходной мощности. Ну а что мы хотели? Люди хотят ездить на хороших машинах.
Вот ты, Коль, какой себе выбрал автомобиль? Ну, чтоб у него руль не клинил, лошадей нормально было. Ему зло хорошее, чтоб рубинский минимал подрубать. В Государственную Думу поступило предложение выдавать бесплатно квартиры россиянам. Для этого они должны будут прожить в браке не менее 10 лет и иметь детей. Но чисто библейская концепция. Для того, чтобы попасть в рай, ты должен претерпевать. 10 лет по съемным халупам с детьми прожить тяжело. В съемных квартирах линолеум скользкий. Мои родители уже едут. Я сказал. Ай! Упал. Анжела, ну как там с погодой? Виталя, что за вопросы? Середина ноября. Сибирь вся под снегом. Европейская часть уже в шапках, но пока не скользко и можно проводить опен-эйры. Но у нас небольшой обзор о том, как позиционировать себя на сайтах знакомств. Со свидания иду. Не пойду больше нафиг. Слушайте, эти мужики с сайтов знакомств такие странные. Приходит такой: ай-яй-яй, как не стыдно обманывать. Ты же написала в анкете, что тебе 20 нет. Не, ну а что, есть? Нету. И 30 уже нету. Да и 40, говорит, что греха таить, уже где-то там, далеко. You guys are wild. Wild.